Всем привет! Если вы хотите узнать что-то новое и свежее для своего здоровья, вы со мной на правильном канале, на канале Остроумно. Известно с давних времен, что молоко является уникальным продуктом, который заменить просто невозможно. С детства помним, что молоко, масло и мед – ценнейший рецепт, пришедший к нам из древних времен. Оказывается, этот рецепт сегодня люди несколько изменили, и не зря. Эффект от него просто потрясающий. Итак, рецептик на здоровье. Ингредиенты: молоко цельное, желательно домашнее и не обезжиренное, 1 литр. Лук репчатый и 1 средняя по величине головка. Мед натуральный, 1 столовая ложка. Масло сливочное жирное, 1 столовая ложка. Сода пищевая, щепотка на кончике ножа. Коньяк, 1 или даже 2 столовых ложки. Итак, приготовление. Молоко закипятить, добавить луковицу, разрезанную на 4 части, варить на медленном огне 5 минут. Когда молоко остынет до 60 градусов, можно положить 1 ложку меда, затем ложку масла, маленькую щепотку соды пищевой. Не переборщите, пить неприятно будет. Теперь влейте 1-2 ложки коньяка. Гарантируем, что перестанете кашлять и почувствуете улучшение уже на следующий день. Лучше пить это все на ночь. И помните, если у вас действительно уже серьезные проблемы со здоровьем, сначала обратитесь, конечно же, к специалисту, к лечащему врачу. На этом у меня все. Более детальная информация есть на нашем сайте. Так что подписывайтесь, раскидывайте это видео вашим друзьям и близким. И, конечно же, ставьте лайки. Не забудьте нажать на колокольчик. Будьте здоровы. Услышимся.